Остановить поток мыслей очень хорошо помогает огонь. Можно свечку, можно камин, у кого что есть. Вы смотрите на огонь, и у вас уходят все мысли. Я думаю, вы замечали это. Точно это же можно состояние перенести в жизнь. Вы просто стоите, смотрите и отпускаете все мысли. Просто отпускаете их, ни о чем не думайте. Для этого нужно понимание, что незачем заботиться обо всем без остановки. А забота – это привычка. Привычка – это необдуманное действие. Введите в привычку то, что нужно, и перестаньте об этом думать. И еще очень хороший вариант – это перестать осуждать, обвинять, критиковать. И вы тогда заметите, что половина ваших мыслей занята вот этой фигней. А как, а почему, а куда, а зачем. Понимаете? Вот этот анализ, который